Здравствуйте, в эфире программы «Вечерний диалог». Сегодня гость нашей студии, начальник отдела транспорта и дорожного хозяйства администрации Раменского городского округа Храпов Александр Викторович. Добрый вечер. Добрый вечер. Уважаемые телезрители, я хочу напомнить, что мы работаем в прямом эфире. Свои вопросы вы можете задать по телефону 46 168 68. Александр Викторович, как прошел ваш день рабочий сегодня? Как настроение? Отличный день, отличное настроение, все в рабочем порядке. Тогда приступим к нашему диалогу. Конечно. Расскажите, как образовался ваш отдел, с чего все начиналось, сколько у вас сотрудников трудится и какие обязанности ваши? В ноябре 2019 года, как мы уже знаем, Раменский муниципальный район преобразовался в Раменский городской округ. В связи с этими изменениями и образовался отдел транспорта и дорожного хозяйства. Ранее в муниципальном районе было управление инвестиций, транспорта и связи, в состав которого входил отдел транспорта и связи. А сейчас это обособленный отдел, который напрямую подчиняется курирующему заместителю главы администрации Жирову Владимиру Вячеславовичу. В моем отделе работает 4 сотрудника, один из которых мой заместитель, и 3 эксперта. Все специалисты квалифицированы, имеют высшее образование и являются профессионалами своего дела. Говоря об отделе, чем он занимается, в первую очередь это анализ ситуации в сфере транспортного обслуживания населения, созданием условий для предоставления транспортных услуг нашему населению, осуществлением контроля в сфере транспортного обслуживания, разработкой планов транспортной системы, организацией транспортного обслуживания населения, рассмотрением писем, обращений граждан. Это самое главное. Самым главным индикатором для нас является портал «Добродел», да? Это обратная связь с жителями. Также координация транспортных компаний, и многим другим. Можно много перечислять. Спасибо, Александр Викторович. Давайте посмотрим наш первый сюжет. «21 комфортабельный автобус, отвечающий всем современным требованиям безопасности, передал губернатор Московской области Андрей Воробьев в МАП номер 4 города Раменское. В пятницу, 19 июня, обновленный подвижной состав осмотрел глава округа Виктор Неволин. Сегодня мы получили 21 автобус, который будет на линии обслуживать наших пассажиров. Это и тепло, когда холодно на улице, и наоборот прохладно, когда на улице, как сегодня, жарко, кондиционирование. Система работает безопасно и комфортно. Оператор видит, где находится автобус. Оператор видит, сколько людей находится в автобусе. Оператор видит скорость автобуса. Оператор видит все. И водитель, который находится у руля, тоже видит все. Ему удобно, комфортно, очень эргономика хорошая. Здесь безопасно, спокойно. И мы не имеем автобусов, у которых срок эксплуатации выше 7 лет. У нас создано с 1 февраля межмуниципальное автопредприятие номер 4, город Раменское. Раменское основной филиал, и к нам присоединили еще 2, Шатура и Егорьевск. Это теперь наши производственные базы. Остальные автобусы из 54 поступили в эти базы для работы на маршрутах Шатура и Егорьевска. Все эти автобусы, которые мы сейчас получили, они приходят на замену устаревшим автобусам. У нас уходит прошлое Hyundai, которым уже более 7 лет. И в настоящий момент у нас не остается автобусов старше 7 лет. Вообще возраст парка у нас сейчас снижается с получением этих автобусов до 2,1 года. 20 новых автобусов ЛиАЗ-5292 будут обслуживать город и пригород. Благодаря низкой посадочной площадке общественным транспортом смогут пользоваться пассажиры с колясками и маломобильные группы граждан. Число посадочных мест было увеличено с 16 до 42, благодаря чему общая вместимость позволяет перевозить свыше 90 человек. Новые автобусы уже вышли на свои маршруты. Направление к Жельской мы все закрываем, 36-й маршрут, 50-й, 52-й. Это мы закрываем 25-й маршрут на Марково, это мы закрываем маршрут 40-й, 43-й в том направлении. Практически все пригородные маршруты на близлежащие деревни мы закрываем новым транспортом. Мы здесь очень много времени проводим за рулем. И специально для удобства у нас, во-первых, сделано сиденье, которое во многих направлениях регулируется. То есть пневмоподвеска, подогрев сидения есть. Установлена здесь современная мультиплексная система, которая контролирует более 300 всяких параметров. И сразу информативно выводит на панель все показания. И я могу
в режиме, в любом там смотреть, что происходит с двигателем, с подвеской. Не дай бог начало спускать колесо любое, у меня сразу же здесь появится сигнал. Впервые в Раменское в числе обновленного подвижного состава поступил один учебный автобус. На нем будут проходить стажировку молодые специалисты. Под присмотром опытных инструкторов они смогут спокойно ознакомиться с маршрутом следования автобуса перед тем, как приступят к своей работе. Уважаемые телезрители, я хочу напомнить, что мы работаем в прямом эфире. Свои вопросы можете задать по телефону 46168. Сегодня гость нашей студии, начальник отдела транспорта и дорожного хозяйства администрации Раменского городского округа Храпов Александр Викторович. Александр Викторович, вот мы посмотрели сюжет, и в связи с этим вопрос возник. Как осуществляются пассажирские перевозки на территории Раменского городского округа? Ну, стоит отметить, что мы уделяем особое внимание обращениям граждан, что позволяет выделять наиболее приоритетные направления транспортного обслуживания. Постоянно ведется анализ потребностей наших жителей, обращения, запросы, голосования, поступающие на портал Добродел. Мы на это тщательно обращаем внимание. Да. Сложившийся устойчивый пассажиропоток, крупные районы жилой застройки, крупные торговые центры, места отдыха, места пересадок на железнодорожный транспорт. В принципе, особое внимание уделяется всему этому, что я перечислил. А какие службы задействованы в организации всего вот этого масштабного процесса, так можно назвать? Конечно же, уполномоченный орган по транспортному обслуживанию населения Раменской администрации и совместно с транспортными компаниями. А сколько всего муниципальных маршрутов у нас работает? У нас существует реестр муниципальных маршрутов, регулярных перевозок. Он включает в себя 55 муниципальных маршрутов, 26 из которых являются социальные маршруты и 29 уже коммерческие маршруты. Говоря о перевозчиках, основной перевозчик у нас является акционерное общество Мострансавто. Это самый главный, да? Да, это самый главный, самый основной, самый масштабный по маршрутам. И остальные 5 коммерческих перевозчиков – это 2 Гранд Авто, Автотрансмобил, Альфа-Мобил и индивидуальный предприниматель Расщепкин Дмитрий Геннадьевич. Спасибо, Александр Викторович. А мы смотрим наш следующий сюжет. С 15 июня все жители Московской области смогут в общественном транспорте снова пользоваться льготными картами «Стрелка». Правда, наличкой оплачивать проезд по-прежнему будет нельзя. Постановление о возобновлении работы карты подписал губернатор Подмосковья Андрей Воробьев. Социальные карты разблокируют для поездок на всех видах транспорта – автобусах, троллейбусах, трамваях, электропоездах. Баланс стрелок останется таким же, каким был при блокировке карты. Если деньги на ней были до ограничительных мер, то ими можно расплатиться за проезд по действующему тарифу. Чтобы разблокировалась карта с нулевым или отрицательным балансом, необходимо ее пополнить. Несмотря на возобновление действия карт, некоторые ограничения продолжают действовать. В частности, оплатить проезд наличными в транспорте все еще будет нельзя. Кроме того, в общественном транспорте необходимо надевать маски и перчатки, чтобы не было контакта между водителем и пассажиром. Водитель автобуса может отказать в проезде пассажиру без маски или респиратора. Александр Викторович, мы посмотрели сюжет о картах. Да? Вот расскажите, какими картами можно воспользоваться на общественном транспорте в Раменском? Да, скажу об актуальном. С 1 сентября до конца этого года в городском транспорте Московской области проезд стоит на 10 рублей дешевле при оплате бесконтактной картой МИР любого банка. И хотелось бы еще отметить, что с 1 августа 2021 года в 5 городских округах Московской области, это Одинцовский, это Люберцы, Ленинский, Чехов, Нарфаминский, запущен пилотный проект по предоставлению льготных проездов на 143 коммерческих маршрутах. Срок действия пилотного проекта до 31 декабря текущего года. В случае успешной реализации данного проекта будет рассмотрен вопрос о предоставлении льготного проезда уже на всех маршрутах Московской области с 1 января. Надеемся, что будет этот проект успешным.
развиваться, да? Да-да-да. Вот. Александр Викторович, расскажите, пожалуйста, как осуществляется контроль работы компаний-перевозчиков? Куда могут обратиться пассажиры, да, в случае того, что, например, им нахамили, нагрубили или как тут? Еженедельно проводятся рейды совместно с сотрудниками ГИБДД, административно-пассажирской инспекцией, управлением регионально-административного транспортного контроля по выявлению таких нарушений, как нарушение схемы движения, работа терминалов безналичной оплаты, правил дорожного движения. И хотелось бы отметить, что создана горячая линия, по которой вы можете обратиться. Это 46 3 13 13, номер нашего отдела и горячая линия. 2 в одном, как говорится. То есть пассажирам не нужно напрямую звонить перевозчику, то есть достаточно, чтобы они к вам перезвонили, да? Пассажиры могут увидеть в транспортном средстве как раз этот номер во всех транспортных средствах общественных размещенном. То есть могут и к вам, и к перевозчикам, да, Конечно, напрямую? да. Все, спасибо. Смотрим наш следующий сюжет. На платформе «Ипподром» вновь провели рейд на железнодорожном переходе. Это связано с увеличением числа смертей на опасных участках. Пассажиры продолжают не соблюдать правила и переходят пути, игнорируя сигналы светофора. За время рейда десятки нарушителей, и все как один бегут на красный. Инспекторы с каждым нарушителем проводят профилактическую беседу и вручают специальные памятки. Данное направление является у нас на особом контроле, так как является наиболее травматично, да, в случаях и смертельных исходов также. Поэтому сегодня мы проводим мероприятие совместно с администрацией Раменского района, совместно с телевидением, газетами, работниками железнодорожного транспорта и, разумеется, Министерство транспорта Московской области в лице начальника управления. Этот переход является одним из самых неблагополучных в этом отношении. Здесь погибает достаточно большое количество людей по самой простой причине. Не соблюдают правила перехода через пешеходный переход. То есть следуют по переходу при запрещающих световых, звуковых сигналах, не обращая внимания на приближающийся поезд. Часто попадают под него. Второй здесь причиной является массовой, это касается в основном, наверное, учащихся авиационного техникума. Это проход на платформу и спуск с платформы в неположенном месте, в обход турникетов. И вот если утром в час пик здесь наблюдать всю эту процедуру, то порядка 30 и более процентов приехавших на электричке спускаются с платформы прямо на пути. За 3 квартала этого года на пешеходных переходах Раменского городского округа уже погибли 45%, 34% при переходе в неположенном месте. Из-за экономии всего нескольких минут граждане готовы расстаться со своей жизнью. Но остается уповать только все-таки на сознательность, на то, что вода камень точит. Все-таки наши рейды какую-то пользу, какой-то толк дадут. И если вспомнить этот переезд лет 10 назад, когда ничего здесь не было, и что сейчас сделано, сделано много для безопасности. Я хочу поздравить все-таки наших людей с сегодняшним праздником всех, с покровом Святой Богородицы, и пожелать, люди, берегите себя, вы еще не все в этой жизни сделали. Пешеходный переход на платформе «Ипподром» и вправду оборудован всеми необходимыми элементами безопасности. Здесь установлены ограждения и щиты, исправно работают светофоры и звуковая сигнализация. Обустроен подъем и спуск с платформы для маломобильных граждан. Уважаемые телезрители, я хочу напомнить, что мы работаем в прямом эфире. Свои вопросы можете задать по телефону 46 168 68. Сегодня гость нашей студии, начальник отдела транспорта и дорожного хозяйства администрации Раменского городского округа Храпов Александр Викторович. Александр Викторович, что-то мы посмотрели сюжет, и вот хотелось бы задать вопрос. А помимо автотранспортного сообщения у нас функционирует также и железнодорожное, которое очень востребовано жителями и гостями нашего округа. Как обстоят дела в этом направлении? Стоит отметить, что территория Раменского городского округа является одной из самых насыщенных объектами
транспортной, железнодорожной инфраструктурой. По территории нашего округа проходит 66 километров железной дороги, на которых расположено 23 платформы и станции. Интенсивность дорожного движения на Казанском направлении 96 поездов в сутки и более, а на Рязанском, оно самое более насыщенное, более 200 поездов в сутки. К сожалению, с 1 января 2021 года по сегодняшний день количество погибших на ЖД-путях составляет 34 человека. То есть это больше с аналогичным периодом, да? Пока еще не больше. В прошлом году было 44 человека, в этом году 34. Надеемся, что... Ну, спад все-таки наблюдается, да? Да, динамика есть положительная. Поэтому могу рассказать о статистике. Да, давайте послушаем, очень интересно. Да, 43% от этого количества нарушение правил прохода по пешеходному переходу. То есть сбивают людей, прям переходящих на оборудованных переходах. Это самый большой процент. 34% это подъем на платформы и станции. Так То есть называемые это зайцы, да? Да. К сожалению, тоже большой процент. Имеет процент суицида, к сожалению, 15%. Ну и оставшиеся проценты минимальные, но они есть, это состояние алкогольного опьянения. Александр Викторович, ну скажите, пожалуйста, чаще всего это люди как в капюшонах, в наушниках, почему они не слышат или не видят приближающийся поезд? Распространенная проблема, да, действительно, как вы отметили, это капюшон, это гаджеты, которые мы так любим, которые постоянно не уходят у нас из рук, это наушники, то есть люди зачастую не слышат поезда, проходящего вблизи них. Пожилые люди тоже имеют процент. Но в основном погибшие – это приезжие люди. Потому что которые не знают, да, или как-то не разбираются, может быть, что или как? Да, все верно, это иностранцы. Допустим, на Рязанском направлении много логистических центров находится. Как раз притяжение для иностранцев, рабочие места. И чаще всего сбивают их, да, получается? Да, в том числе большой процент. В связи с этим каждую неделю, прямо регулярно, да, по четвергам специалисты вашего отдела, да, общественных организаций проводят профилактические рейды. Расскажите, кто вам еще помогает в этом? Я расскажу в общем о мероприятиях, которые мы проводим. У нас выработан целый ряд мероприятий, направленных на снижение травматизма. Проводится систематическое информирование граждан в средствах массовой информации, на телевидении, в социальных сетях, в сети интернет. В дошкольных и в учебных заведениях проводятся уроки безопасности, участие в которых принимают сотрудники ЛУМВД, сотрудники РЖД. Стоит отметить, что на постоянной основе рабочей группы проводятся обследования, объезды с целью выявления несанкционированных переходов через железнодорожные пути. Это нарушение санкционированных переходов, исправность световой, звуковой инфраструктуры. Все это в рамках выезда рабочей группы. Стоит отметить, что на территории Раменского городского округа еженедельно проводятся рейды, как вы сказали, как мы в ролике уже показывали, с выездом на объекты железнодорожной инфраструктуры сотрудников РЖД, волонтеров, сотрудников нашего отдела, административно-пассажирской инспекции. Еженедельно это проводится. И хотелось бы отметить о новинках, о мероприятиях, которые мы проводим. И, в общем, мы установили проекторы на пешеходных переходах, на это которых... самые такие вот популярные, да? Переходы, да, наиболее востребованные, да, в части... наиболее количество смертельных случаев, в которых происходит, это станции Удильная, Кратово, Есенинская, Фабричная, Ипподром, Раменская. Мы там размещаем ГОБО-проекторы. Первыми из них стали это станция Раменская, платформа Фабричная, там они уже есть. И в ближайшие 2 недели мы будем размещать на оставшихся мною перечисленных станциях. А что из себя представляет? Расскажите, пожалуйста. Подобные проекторы вообще устанавливаются впервые на территории Московской области. Что они из себя представляют? Проектор светит на плоскость, допустим, платформу, где платформу, ожидают... либо платформу, либо асфальтное покрытие вблизи переходов железнодорожных,
Да, и что радует, обращает внимание жителей, для них это новинка, они смотрят, обращают внимание на них, и мы с этой целью как бы их и размещали. Эту идею мы подсмотрели у рекламных, и у коммерческого компании, поэтому вот такая новинка у нас есть. Помимо этого, мероприятие выполняется по установке информационных щитов вблизи подходов к железнодорожным станциям. Выполняются мероприятия по нанесению специальных изображений по безопасности на ЖД. К примеру, не носи наушники, переходя через железные дороги. Сними капюшон. Сними капюшон, да, не держи гаджет в руках и так далее. Вот эти информационные знаки, они покрашены, размещены, 16 на сегодняшний день их, тоже на тех же платформах и станциях, которые я упомянул. Также мы закупили специальное оборудование для наших волонтеров. Это куртки, яркие голубые куртки. Со светоотражающими элементами. Да, со светоотражающими элементами. И под раздачу и жителям, и на мероприятиях в школах закупили браслеты светоотражающие с напоминанием «Будьте осторожны на железной дороге» и брелки. Я знаю, что вы еще листовки, да, брошюры Это само какие-то собой, да. познавательные раздаете. Да, конечно. Все раздается нашим жителям и в общеобразовательных учреждениях. А какие общественные организации еще вот помогают вам в проведении вот этих профилактических рейдов? Помогают волонтеры, казачье сообщество помогает, молодежные комитеты помогают, комитет по образованию и так далее. Мне кажется, когда проходят такие рейды профилактические, да, люди видят, да, что вы все-таки смотрите, напоминаете, и они стараются не нарушать правила дорожного движения, снимать капюшоны, наушники выбирать и гаджеты. То есть, Да, мы надеемся, что все вот это будет учтено и принято во внимание. Спасибо. А мы смотрим наш следующий сюжет. Многие жители Раменского уже привыкли к тому, что в городе в последнее время, если и устанавливают новые автобусные павильоны, то только специальные, антивандальные. Такая остановка была необходима на улице Красноармейская. Жители жаловались на то, что у них не было удобного подъезда к центральному городскому кладбищу. Здесь была необходима остановка, уже давно жители об этом просят, так как ближайшая остановка, я думаю, здесь метров 400 до нее. Неудобно и бабушкам, пожилым людям приходить на кладбище в праздники, поэтому было принято решение об устройстве данного остановочного пункта. Основное преимущество данного автобусного павильона в том, что на нем установлены антивандальные стекла. Они сделаны из противоударных материалов. Этому защитному покрытию не страшны самые различные погодные явления. Ну что же, действительно, стекла на данных автобусных остановках видно, что антивандальные, очень толстые, что не может не радовать. Так что еще одно преимущество данных стекол – это то, что если все-таки их кому-то удастся, к сожалению, разбить, то они не будут разлетаться на мелкие осколки, и тем самым люди не поранятся. Были установлены остановки по городу именно однотипные, так и здесь мы сейчас взяли курс на изменения, да, в плане того, чтобы все остановки имели один тип. Все остановки в городе были установлены по губернаторской программе. Автобусный павильон на улице Красноармейская завершает данные работы в этом году. Ранее на данной улице автобусный павильон уже появился напротив Троицкого храма. Директор МКУ Раменские автомобильные дороги Дмитрий Соколов также рассказал нам про ближайшие перспективы, касающиеся благоустройства нашего города. В ближайших перспективах у нас идет контракт по устройству уличной дорожной сети. Это установка дорожных знаков согласно проекту организации дорожного движения. Также будут выполнены подходы к пешеходным переходам и к остановочным пунктам. Значит, подход будет выполнен к пешеходному переходу на улице Коминтерна, будет новый пешеходный переход. Также будут на транспортном проезде выполнены работы по подходам к остановочным пунктам.
Уважаемые телезрители, я хочу напомнить, что сегодня гость нашей студии, начальник отдела транспорта и дорожного хозяйства Александр Викторович Храпов. Свои вопросы вы можете задать по телефону 46 168 68. Александр Викторович, вот мы посмотрели сюжет, вот в связи с этим вопрос. Сколько новых маршрутов откроется в этом году на территории Раменского городского округа и что запланировано на следующий год? К концу этого года мы планируем в ближайшее время, наверное, в ближайшие 2 недели, изменить уже существующий маршрут, маршрут 24К, называется он Медицинский колледж Бояркина, будет заезжать он в деревню Захариха. На сегодняшний день установлен остановочный павильон, сделан разворотный круг, вся инфраструктура на сегодняшний день там и есть. Запускаем постановление, и в связи с этим постановлением будет внесены изменения в реестр, про который я уже говорил, муниципальных маршрутов. И туда будет тоже заходить в ближайшее время 24-й маршрут. Стоит отметить, что сейчас подготавливается инфраструктура на улице Десантная. Это залинейная часть. Там тоже готовится 2 остановочных пункта, 2 павильона готовятся, тоже разворотный круг. Жители этого района долго ждали, я знаю, да? Жители этого района, да, долго этого ждали, потому что это ЖК Солнечный и жители ближайших СНТ. Там будут проходить маршруты 3 и 8, социальные маршруты. Тоже мы планируем это с начала следующего года, потому что в данный момент у нас действует существующий контракт, он у нас с 19 по 21 год. Сейчас он подходит к концу, мы вносим изменения, и уже с нового года будет запускаться маршрут 3 и 8. Стоит отметить еще одно глобальное изменение, 43-й социальный маршрут Кратово-Аксеново. Министерством транспорта и дорожной инфраструктуры Московской области оно согласовало нам данное изменение. Ранее указанный маршрут брал свое начало из Кратова и заканчивался в Аксеново. Мы запросили изменения в части, чтобы этот маршрут начинался с Раменского автовокзала, шел уже в Кратово и заканчивался в Аксеново. Я думаю, это глобальное изменение отразит позитивное настроение жителей. Александр Викторович, спасибо. У нас есть звонок, давайте прервемся. Да, конечно. Здравствуйте, представьтесь, пожалуйста. Черункова Маргарита Викторовна. Ваш вопрос? Здравствуйте, у меня такой вопрос. У нас есть маршрут «Пятерочка», он едет от автовокзала мимо Свободы и к больничному городку. Во-первых, этот маршрут ходит как хочет, вне расписания. Хорошо, если 1-2 маршрутки в час пройдут. А из этого у меня вытекает такой вопрос. Почему бы не сделать маршрут между больничным городком и поликлиникой на Крымской? Если эта маршрутка едет по улице Свободы, значит, она также может ехать по улице Крымской между домами и останавливаться около поликлиники на Крымской. Потому что со Свободы на Крымскую только пешком или на такси. Спасибо за вопрос. Мы рассмотрим ваше предложение с нашим отделом к концу этого года как раз, чтобы мы проработаем эти изменения с транспортными компаниями о целесообразности. Меня сейчас слышит как раз мой отдел, обязательно проработаем. Мне кажется, что вы составляете вот эти новые маршруты с учетом мнений жителей, да, вот этих районов, Конечно, да? у Вы нас, слышите всех. Да, портал Добродел как индикатор, и звонки, как я уже говорил, много факторов. Потом смотрите рентабельность, да, этого маршрута и уже составляете. Ну, если это коммерческий перевозчик, то да, больше упор на рентабельность, поэтому так. Еще хотела бы спросить, вот мы, если говорим об остановочных павильонах, с какого они материала сделаны, да? Вот, надолго ли вообще, надежные ли вот эти? Из какого материала? Да, вот сейчас нового типа делаются остановочные павильоны. Это толстые стеклянные, антивандальные, да, из антивандального стекла. Крепкие, хорошие, как показывает практика. Ну, бывают, конечно, случаи вандализма. При таких случаях оперативно эти павильоны обслуживают и заменяют эти стекла. Спасибо. Еще вопрос. Смотрите, если коммерческий перевозчик не соблюдает время, да,
приезда автобуса, маршрутного автобуса. Куда можно жаловаться? Тоже к вам, да? Конечно, к нам. Это номер горячей линии, номер нашего отдела транспорта 46 3 13 13. С 9 утра и до 6 вечера мы принимаем ваши звонки. И портал Добродел. Также портал Добродел, это все стекается к нам. Спасибо. Александр Викторович, сейчас сложная ситуация с эпидемической обстановкой не только в России, Московской области, но и в Раменском. Да? Вот скажите, пожалуйста, сейчас будут ли возобновляться профилактические рейды по соблюдению масочного режима? Вот когда это все начнется и что вы будете проверять? Какой транспорт? Да, вскоре мы опять усилим рейды. Это будут еженедельные рейды касательно масочного режима. Эти рейды мы будем проводить с сотрудниками ГИБДД, сотрудниками административно-пассажирской инспекции. Очень будем заострять на этом внимание, чтобы эти маски носили не только водители, но и пассажиры, которые пользуются общественным транспортом. А вот за это, да, вот за нарушение предусмотрены ли какие-то штрафы? Да, предусмотрены административные штрафы как и на водителя, так и на жителя. А вообще перевозчик должен предоставлять предметы вот, индивидуальной защиты, вот, перчатки, маски, или как это по желанию? Конечно же, маски, Антисептик, может быть? антисептик, маски. Транспорт ежедневно антисептиком обрабатывается, все правильно вы сказали. За этим очень следят транспортные компании, потому что это одно из самых главных условий на сегодняшний день, которое диктует Московская область. То есть пассажиры тоже могут, да, звонить по этому поводу и сказать, например, что водитель без маски, да, тоже нарушает сам закон, например? Ну, могут сделать фотографию, отправить нам на адрес электронной почты. То есть видеофиксация обязательно нужна, потому чтобы не было наговоров. Ну, конечно, да. Нужен факт, фото. На почту ramtrans@inbox.ru могут направить. И мы уже будем разговаривать с директорами этих транспортных компаний. Еще желательно, чтобы был регистрационный номер автомобиля. Потому что это важно, чтобы найти нарушителя. Да, конечно, да. Чтобы обнаружить, найти. Спасибо, Александр Викторович. Ну, в завершении нашей программы, наверное, обратимся к нашим телезрителям Раменского городского округа, жителям, гостям нашего округа. Ну, хотелось бы отметить, чтобы наши жители были внимательны при переходе, при нахождении на железнодорожной инфраструктуре. Хотелось бы пожелать всем здоровья и удачи. Ну, я, наверное, добавлю, что соблюдайте масочный режим, все-таки берегите свое здоровье, своих близких, детям напоминайте, что самое главное – это наша жизнь, наше здоровье. Берегите себя. Спасибо, Александр Викторович. На этом с вами прощаемся. Уважаемые телезрители, до свидания, до новых встреч.